Так вы знаете, что Министерство внутренних дел сегодня обеспечивает э, прозрачность и адекватность выборного процесса волеизъявления. В рамках этого мы задерживаем всех, кто занимается подкупом и всех, кто распространяет черную агитационную продукцию, в том числе та, о которой вот я сегодня хочу сказать. Только что в городе Киеве изъято, э, изобличена крупная сеть мошенников, которые распространяют по заказу одной из политических партий э, сеть э, контрагитационной незаконной нелегальной продукции, напечатанной в черную содержащие лживую информацию и так дальше. В одном месте, на одном из складов, если точнее сказать, на этот момент времени, два склада изобличены, и там находятся оперативные работники, документируют изъятые издания, газеты, направленные против партии «Народный фронт», против партии «Самокомич» и за «Оппозиционный блок». У думающего человека не оставляется возможности думать об авторах этой провокации. Вместе с тем следствие будет доводить это адекватно. Задержано около 8 человек. Сейчас следственная группа работает в типографии, которая исполняла этот заказ. 2 миллиона 600 тысяч экземпляров такой продукции по предварительным оценкам находится сейчас под контролем перехвачены правоохранителями. Всего мы полагаем, что тираж около 7 миллионов экземпляров имел место быть. Распространялся посредством новой, новой почты, которая сейчас э, в значительной мере перехвачена. И предполагалось к распространению в субботний день, в ночь субботы на воскресенье, когда будет запрещена агитация, непосредственно в ящике э, людям, людям по домам, по домам людям. А, и а я, я хочу одну вещь напомнить и сказать, что всякий, кто занимается не только изготовлением и вдохновлением такой противоправной деятельности, но всякий, кто раздает, теперь попадает под статью новую в недавно принятого закона. И может оказаться за решеткой. То есть зарабатывая нечестным путем 100 гривен, можно оказаться за решеткой. А сколько за гроши за такие? От 5000 гривен до 8 лет тюрьмы. Угу. И я сегодня хочу ясно сказать, что если бы там были обнаружены другие газеты, имеющиеся, то есть мы бы поступали точно так же. Полмиллиона. То есть это очевидно. Делали, делали это, по крайней мере, мысли. Это два вот таких, два листки. Это не листы, это пачки огромные. Вся риторика оппозиционного блока за... Она вот протевала вот так.